что, друзья, всем привет! Мы добрались до реки Лена. И в этом выпуске передачи «Испытано на себе» вас ожидает, я даже не знаю что, потому что сейчас, когда мы выгружаем только лодки и собираемся выехать, я не знаю, что нас ждет впереди, но, тем не менее, я думаю, что будет очень интересный выпуск, так что не будем ничего загадывать, просто смотрим. Поехали. Наше путешествие только в начале проходит на автомобиле. Основной путь мы проделаем на лодках ПВХ. Одно из преимуществ ПВХ лодок – возможность перевозить как на лодочном прицепе, как обычные лодки, так и в сложенном виде. В обоих случаях есть также свои плюсы и минусы. Из плюсов перевозки в готовом состоянии – то, что вы не тратите время на сборку, разборку лодки и укладывание вещей. Из минусов – дорожная пыль, грязь, мелкие камни, нагруженность транса от колебаний навесного мотора. Плюсом перевозки в собранном виде можно отнести компактность, улучшенная маневренность, защищенность от грязи, соответственно, перевозка на более дальние расстояния, в том числе по бездорожью и по лесным дорогам. К минусам относятся увеличенное время на подготовку лодки к отплытию и, что самое главное, долгая упаковка лодки и вещей, что особенно ощущается после длительных походов. У нас было два комплекта. Новинка сезона лодка Sea Breever GT 480 и прямоток GVO и классика мелководья Выдра 600 со стандартной водометной насадкой. Так, дно накачали, 0,35, да? За 6 минут, да? Так, друзья, перед сезоном напоминаем, что нельзя качать сразу баллон до максимального рабочего давления. Нужно сначала подкачать все баллоны, а потом уже добивать. Все из-за переборок, которые находятся между баллонами. Это чревато последствиями. Так, корзины под РВ-боксы тоже нужно, соответственно, успеть поставить до тех пор, пока баллон не надулся. Как видите, здесь такие крепления, у меня немного другие. В среднем где-то минут 20-23, чтобы накачать. Конечно, среднее время накачки лодки зависит от ее длины и параметров насоса. В целом, если маленькую лодку не составляет проблем накачать ножным насосом, то на 6-метровую лодку у вас ушла бы вечность. Я знаю, о чем говорю, в свое время проводил эксперименты с разными насосами. И если, например, самым мощным насосом лодка накачивалась в течение 7 минут, то ножным на это ушло полчаса. В общем и целом, самый оптимальный вариант — это электронасос с возможностью добивки до рабочего давления. То есть, по сути, работают два насоса в одном. Один нагоняет объем воздуха, далее подключается второй, который доводит баллон до рабочего давления. Мы подготовили лодки, поставили машины на стоянку и выдвинулись в долгий путь. Погода стояла отличная, светило солнце, на реке был штиль, и с каждым новым километром нарастало волнение и ожидание чего-то интересного и незабываемого. Где пришвартуется? О! Ой. Чё себе? Смотри, это Жека, собаки. Ой. Не удержал, да? Летите. Зачем тут лететь?
Его опять не съебал. Нормально там? Задавило его. Задавило его там. Вы куда? Так, ну что, как видите, на реке Алдан высокий уровень воды. Очень много мусора. Наш более чем 12-часовой путь на сегодня завершился. Мы добрались до базы устья горной реки, на которую завтра мы планируем подняться. Вот наши аппараты. Хочу сразу с вами поделиться первыми впечатлениями от прямотока GVO, который установлен на этой лодке. Про лодку мы тоже чуть попозже, надо ее понять, непосредственно на горной реке. Но в целом по большой воде прямоток в целом идет неплохо. Единственный вопрос возникает по топливу. По топливу расход у него, ну если, допустим, стандарт для водомета это 0,5 литра на километр, то тут, по-моему, что-то около 0,8. На момент, когда мы прошли 135 километров, у нас ушло уже около 90 литров. В общем, завтра мы посмотрим, как она идет, как ведет себя на горной реке. Ну, загрузка, надо сказать, в этой лодке достаточно большая. То есть нас двое и полная лодка вещей. Еще мало как бы информации для того, чтобы сделать какие-то выводы, но тем не менее прямоток привез нас сюда. Выдра шла на винте, там расход, конечно, гораздо меньше. Сейчас то время, когда, во-первых, вода большая, ночью, утром, когда выходили на реку, было достаточно холодно, уже утеплились, приехали сюда, здесь жара, то есть на ходу это не ощущается особо. Сразу быстро все переоделись, и еще тут огромные комары. Огромные комары, с которыми я хотел попозже гораздо встретиться, но вышло, что это произошло сегодня. Фу. Ну что, сейчас немного отдохнем, покушаем. Перебрать вещи. Вещи я собирал вообще. То есть у меня там 3 сумки. Соответственно, все просто как бы так, что попало под руку, быстренько все собрал. Ну как быстро? В течение 2 дней свободное время, которого было очень мало. Поэтому сейчас есть достаточно времени, чтобы все немножко привести в порядок. Вот. Ну, впечатление, конечно, прям зашкаливает. Наконец-то лето. Наконец-то начался водный сезон, водомоторный. Ну, я думаю, хорошее начало. Первая часть нашего плана выполнена, мы добрались до базы. Сейчас нам предстоит на выдре поменять насадку. То есть мы снимаем винт и ставим водомет. Вот. Единственное, здесь сейчас идет процесс разворота. 6-метровая лодка. Из-за того, что здесь очень мало места, и вода очень высокая, очень большая. Сейчас Эдуард разворачивается. Ну, пока пробуем на веслах. Там вот есть сложность, что течение немного подбивает. Ну, думаю, все уже. В принципе, стал кормой. И сейчас подойдет к берегу. Собаки думают, что хозяин уезжает. Находится в воде. Все-таки течение достаточно сильное около берега для того, чтобы работать веслом. Потому что сейчас Эдуард подойдет на моторе. Нормально. Я вовремя выпустил, да? Тут комодного режима-то нет. Или в болотниках нет ударить. Нормально. Раз. Так, раз. Подожди. Раз, два. Нет, он уперся этим. Плитами. Все нормально. Снимем сразу редуктор.
чтобы легче было. Вот, работать так. А, ну да. Потом проще будет снимать. И сейчас проще снять редуктор. Сколько у тебя съело за вот эти 150 километров? За 155 километров. Считаю, точно скажу. 20, 25. Первую стандартную 45? канистру 45. И с этой, ну, я думаю, что, наверное, где-то литров 15. 45? 60 литров. 60 литров. Это максимум. Мгм. А то литров, наверное, 55. Так что канистра практически полная. Вот где мы последний раз останавливались, доливали. Но в целом, в общем, есть, конечно, огромный смысл на большие прогоны по большой воде идти на винте, Строго. а потом переодевать на... Вообще, безусловно. Даже вот эти вот потерянное время определенное, и мучение вот это вот с надставкой транса. Сейчас мотор нужно демонтировать, снять, увеличить ранец, потом опять установить мотор, поменять насадку, снять редуктор, установить вот водометную насадку рядом с вами. Даже и то все это оправдано. В принципе, и стоит того. Чисто из экономического эффекта. А, все, вот просто. Да? Комары как птицы. Иногда пролетают. На экране прям видно. А почему ты ее снимал? Или Потому что под ним болт крайний вот здесь вот стоит, который к редуктору. Интересно. Это у Ямахи Ноге. тогда? Это Ямахи. Да. Залечь. Пойдем. Так, пойдем, да? Что-то нет? Это... Не сломал. Поэтому не берите с собой, пожалуйста, энерговооруженные комплекты, мощные комплекты 115, там, Nexer готовились моркови. Вот. Почему? Потому что 90% будут относить от миланский порог. Ну, представляешь, какие тяжести таскать? Да. Кроме бутера, бензина еще эти моторы сфоткать. И что, все-таки были такие, да? Да, конечно. И все, и там самую большую лодку, они самым тяжелым мотором, они его сейчас ставили. Ставили. Да. Эдуард, вот у вас, допустим, как у опытного водометчика, на ваш взгляд, баланс мобильности, мощности, грузоподъемности, какой размер лодки для горных рек? Ну, с учетом мобильности даже. Ну вот яркий пример. Вот 600-й Алдан Выдра. Мы привезли его на прицепе собранный. И мотор обязательно, но более 700 кубов трехцилиндровый. Вот это вот предел. А так, в целом, золотая середина, это, конечно, 470-е моторы. 470-е лодки, не 700-кубовые моторы. Угу. Это вот Где-то 40-ка, 50-ки, да? Да. 40-ки, 50-ки, это вот самый предел. Ну, так как я в основном еще и часто бывает хожу один с собаками, поэтому для меня предел это 30-ка. 30-ка. Да, 525-й кубовый, 30-ка цилиндровая. Это Меркурий, Ямаха, Сироки раньше. А размер лодки? 420-й, 430-й. Угу. То есть этого достаточно, чтобы Одному. как бы потребности покрывать Да. по дальности, по грузоподъемности для одного человека, да? Для одного человека. А, как комплект эгоиста, да, называется? Да, ну комплект эгоиста чуть-чуть он все-таки смещен еще в некоторую сторону. В район 400-400. Помните, были такие 400-е модели. Вот, 420-е, 380-е даже в основном. Я еще в начале нулевых, в середине нулевых ходил на 310-м Соларе даже. Под 9,8. Вот. Вот это вот, да. Ну, там больше, наверное, складных элементов, чем штурмов определенных. Ну да, такие спокойные реки, да?
кстати, упрощает задачу, да? Такой шуруповерт. Или гайковерт? Гайковерт. Не сочтите за рекламу, но, видимо, я смотрю, довольно-таки старый, значит, надежный. Надежно. Макита. Надежно. Это какая модель? Это TD 111D. 11D. Вот, считай, стоит 110 метров. В текущий момент достаточно более чем. Перехватываемся, да? Да, так, если можно так поставить. Прочистили. Нормально? Да? Ага. Слушай, ну то, что у него фиксации нет, то есть вручную надо фиксировать, да? Это плюс, по идее, на горных. Для водометчика на горных, да, при ударах это плюс. А на этих, на Tohatsu Mercury сюда вот трубку обычно, да, вставляют? Ставят. Вот в эту часть. Фиксировалось. Такую пластиковую или резиновую трубку, чтобы не фиксировалась в поднятом И положении. откидывание максимально вверх. Бывает даже снимает полностью кронштейн со всей системой. Почему? Потому что он при откидке бывает как в нижнем положении защелкивается, точно так же, как вверх. А, Так как у меня водометная насадка Z от старой Yamaha трехцилиндровой 30-ки, она в принципе подходит полностью, но для заказа вот этих быстросъемных плит, которые облегчают переход с винтового редуктора на водометную насадку, мне пришлось отправлять всю водометную насадку, всю улитку полностью с валом в сборе в Красноярск, в компанию «Рыболовная академия». Для того, чтобы они сделали на ЧПУ на станке, вырезали вот такие вот плиты быстросъемные. то есть это не завод, это не серийная? Это не серийная веусовская, Ага. от 40-й Yamaha. Это водометная насадка тоже средней серии, но там есть отличия в элементах крепежа. Ну, вот в этом сложность была, а так, в принципе, нормально все. Да. Единственное, что у нас есть маленькая проблема вот с этим технологическим отверстием, его сейчас нам нужно будет заглушить. Угу. Вот. Мы сейчас просто тупо сюда чопик. Вот Как что забьем. оттуда идет вода, да? Оттуда поступает вода. Идет прям фонтанирует. Угу. Очень сильно. Шлицы не встали, да? Дома. То есть затяжка полностью финально идет руками. Да, руками. Чтобы чувствовать. Особенно все вот эти вот избовые соединения на нержавейке. Сатушку резиновую. Раз. Реверс. Так, ну что, друзья, водометная насадка установлена, и лодка готова идти по горной реке. Так, уточнение, получается на винте 155 километров, 65 литров. Но оно так и всегда, я из расчета такого и делаю. 75 вверх, 70 вниз. Вот сейчас 7,65. Ну, это учитывая, что вода большая, мы много где срезали, да? Много где срезали. Но нужно опять же принимать внимание, какое течение по таких длительных. Течение сильнее, да?
Друзья, ну что, всем привет. У нас второй день нашей поездки. Я взял на эксперимент, у нас же передача испытана на себе, сухие носки. Даже нет, не сухие, а водонепроницаемые. Вот, носки вот такого плана. Они трехслойные. И прежде чем их надеть на себя, я хотел бы и вам, и себе показать, насколько они эффективны. Вообще они, может они вообще не работают. Поэтому сейчас распакую. Так, для примера возьмем вот этот один носок и положим в него ТБ-ку, туалетную бумагу. Так, для наглядности. Вот. Так, помещаю их вот в эту часть носка. И сейчас, не выключая камеру, попробуем проэкспериментировать. Кстати, да, вот рука у меня будет внутри. Так, камеру мне нужно будет сейчас снять с штатива. Так, и помещаем в воду. Такие. Рука, как видите, под водой. Ну, кстати, нет ни пузырей, и по ощущениям руки только прохлада. Скорее всего, все-таки работает. Сколько подержим? Ну, давайте еще секунд 10. А обычные носки уже бы полностью промокли. Так, таскиваем. Вот. И, соответственно, наш тестер, туалетная бумага, абсолютно, как видите, сухая. И рука тоже. Ну что, я думаю, хороший вариант. И как бы за это ругают часто наших туристов, что надевают носки вместе с сандалиями. Но именно так я сегодня буду ходить. Саша, прием. А мы тут ждем вас, стоим у берега с правой стороны. Ну что, мы сделали первую остановку. Как выехали, только попили чай, кофе.
Сейчас немного позавтракаем, покормим огонь и двинемся далее. Остановились специально вот в таком месте, чтобы был хороший обзор, потому что места дикие, чтобы быть как бы начеку. Немного о наших собаках, которые с нами идут. Самый опытный пес Буран, ему 9 лет. Здесь у нас Алдана. Алдану дали на воспитание Бурану. И вот красавица Айза, молодая. Тоже, в принципе, Буран должен их научить, передать свой опыт. Эх. Помимо теста новой модели лодки и водометной насадки прямоточного типа, нашей целью было добыть медведя. Для этого у нас были все необходимые разрешительные документы и лицензии. Нахождение вдали от цивилизации, хождение по горной реке и по местности таит в себе немало опасностей. Поэтому по традиции мы кормим огонь, задабривая духа хозяина природы, покровителя охотников Байная, чтобы все прошло удачно. У меня поставленная традиция. Я даю чуть-чуть. Бура. Вот этому человеку. Вот этому члену команды. От способности и умения которого зависит очень много. Так, у нас техническая страничка, значит, давайте познакомимся поближе с прямотоком GVO. Вот так он выглядит. И обкатка прошла 10 часов, да? 10 часов. Рекомендация после обкатки сказали менять масло. Только самое вот интересное, да, вот и меня это очень напрягло. Оказывается, чтобы поменять масло, вот оно, вот это, вот сюда, смотрите. Да ладно. Вот пробочка. В смысле? Вот пробочка. А, да? И чтобы эту пробочку открыть, надо выбить все решетки. Ну или вот они говорят 3 штуки. Вот эти. Угу. Чтобы вытащить вот эту пробку. Масло слить. Но это у нас после обкатки сейчас как бы, а так в целом на сезон залил и все, да? 10 часов. Нет, после обкатки. Да, они сказали, что 10 часов это на весь сезон. Ну, типа раз в год меняешь. Угу. Ну, не знаю, насколько это. Давайте будем сейчас. Вот так вот выглядит. Там 2 винта, да? Да, там турбоимпеллер и обычный импеллер. Турбоимпеллер, он как на этих квадроциклы есть же у нас. У них такие маленькие. Гидроциклы. Да, гидроциклы. И у них такие маленькие, они как гоночные. И вот они его поставили для чего? Для того, чтобы не было вот прохватов, как я понял. Ну, не знаю. Ну, прохватов не было. Вообще Не было нигде, ни разу. Вообще ни разу нигде. Хоть на реке, хоть здесь, вот сколько мы прошли. Ни одного прохвата не было. Получается, турбо нагнетает и уже потом основной работает, да? Угу. И тяжелее по сравнению с обычной улиткой на 10 килограмм, да? Ну, у него вес заводской там сколько? 40 с лишним килограмм. Вот такого размера она по сравнению с мотором. Нам с собой даже дали инструкцию по установке и по всем этим распечатали ребята. Полная схема. Требуется для замены вот такой вот специальный шприц. Ага. Он идет в комплекте, да? Нет, это я купил Отдельно? чтобы менять масло. Сейчас будем смотреть.
Так, держи. И сейчас... По рекомендации там идет масло Мобил, но я решил попробовать Матюль 75-90, ну, которые у нас идут. Вот этот синтетика. Решил ее попробовать. Ну, если матюль, то Но хуже не будет. Они Мобил из-за чего, наверное, мне кажется, из-за того, что это как бы подешевле людям. А так, в принципе, я думаю, что для редуктора обычное масло 75-90 можно заменить. Ну, это по моему мнению. Так, и перейдем к 40-ке. Со стандартным водометом. Шприцевать будешь, да? А, уже сделал? Угу. Классика. Докуда дошел ты? Я только дошел до этой решетки. Ну, может, заглянем? А, ну все равно же, блин, я заколотил ее, смотри. А надо же ее вытащить. А, точно. Не, ну там может, если вот эту мы сейчас вытащим, И... не даст. Не. Мы же взяли и этими же отвертками затопорили. Так, у нас Все. остановка у нас достаточно такая продолжительная получилась. А, ну она почти хватила. Стало немного жарко. Сейчас Почти хватило. Только вот как ее зараза вытащить? нужно охладиться. Так, ну что, если на ходу, в принципе, все терпимо, как бы, несмотря на то, что раннее утро, сейчас 8:30, вот, все-таки вот на большой стоянке немного жарковато, поэтому сейчас немного откроем купальный сезон. Течение мощное. Сейчас как поплавок туда. Давай, дай пускай. Все, прощай, Руслан. Прощай, говорю. Не до конца манжет стоит. Так, все со мной в порядке, никуда не внесло. Вот совсем другое дело. Сразу как будто кондиционер, помещение с кондиционером зашло. Единственное, манжет уже был не до конца закрыл. Чуть-чуть попало воды. Из-за часов. Не, вот. Надо вот эти вытащить. Вот эти? Да, которые, потому что штырь выбился, видишь, насколько? Вот, сначала с этих попробовал. Ну, первый лучше. Первый вот этот. А насколько широкие? Ой, какие широкие-то. Да, они широкие очень. Не как на тех. Ага. А вот этот, если твою вот эту отвертку развернуть там внутри. О, пошел. Все, вот. Хотя бы одну, а там уже. Там уже можно ставить что-то в виде рычага. Все. Ну, вот это уже поинтереснее будет. Так, и теперь Так. вот так. Не, вот, Еще одну надо, да? Или поменьше ключик. не, давай вот это так же выбьем. Так же. И потом уже до нее добираться. Я уже вот, я просто Вышивать. переживаю, начинаю вот за вот эту часть. А, ну мы потихоньку ты вообще. Да. Не это. Чуть Форсируй. Вот. Смотри, пошел. Если я хочу вот сюда бить, я хочу хотя бы по силовому либо. Так. Ага. Но все равно, видишь, и она получается, что Что там не крутится, да? Нет, я думаю, что, наверное, все-таки вращается. А, что-то есть такое. То есть тогда не отпаливают. вот, все, докуда дошел, да? 4 дальше не вышел. Нет, не вышел. Не хватит? А, 4 не вышел. Нет, последний вот этот штырь. Туда включаем,
Стоп. Давай. Ого. Вышел? Да. Есть. Давай вот этот, Егорыч. Все, хватает нам, Егорыч. Все, не вытаскивай больше. Верхний. Давайте, Егорыч, вот этот еще вверх. Тихо, пальчик. А сейчас уже, мне кажется, уже так. Все, нам достаточно. Так, ну теперь Мне кажется, смотрим. что, давай, Жека, чтобы тебе удобнее было. Теперь. Так, Это сливная, да? да, и это, может быть, мне кажется, вот эта заглушка какая-то, а там, может, какой-то болтик, понимаешь? Угу. Я хотя смотрел вот эту замену, но там ничего, типа пробка. Что за пробка? Сейчас будем смотреть, пробовать. А через верхнее вот это вот отверстие? Ну, видишь, что-то же шевелится. Я чуть не увидел, чтобы... Чуть-чуть. Вот, видишь, шевелится. Для подшипника выдалить высотки. Ага. Смотри, видишь, какой? Ага. Круглозубцы. Потом можно будет попробовать, Жека, вот такие вот угловые. Жесть. Оу, Где тоже потоньше. смотри, Оп! она пластмассовая. А, не тонет. Такая большая, как пробка. Смотри, какая. Все, вытащил. Пробище. Угу. Вот так, да? Захватил. Лекар. Нет, вот так, просто Поддел. вот так поддел. И И так, вытащил. Ага. ну вот он, видишь. Болт. Ага, болт. А, ну на излом было бы сложно вытащить. Надо именно под этот, в это отверстие, короче, что-то подсунуть. Смотри, здесь шестигранник, да? А вот в зипе нету шестигранника. Сыгранник на смотри. Заливать через низ, чтобы она... Ну ты в редукторе масла как Да, меняешь? точно таким же макаром. Да, также через низ, и пока воздух оттуда. Создаешь герметичность и надавливаешь. А сколько объем внутри? Тоже не сказали. Тоже нет информации. И там, и... Вот тогда нужно, подожди, с этим маслом поосторожнее сливать сейчас. ну, у нас вот масло, я целый литр взял. Ну, я сомневаюсь, что здесь литр. А вдруг 2. Побольше. Да, не, конечно, не будет. Жень, М? я- Ну-ка, там инструкция, где у нас инструкция? Там же в инструкции должен быть. Вон она, Я не под понял. сумкой. Кстати, я инструкцию эту не читал. Как всегда, да? Да, как всегда. Инструкция по установке. Винт сопла, штифт сопла. Про масло ничего нет. Испытано на себе. Получается, канистра, да? Вот сейчас вот здесь вот 0,8. 0,8 Да, с меркой. То есть мы даже определимся, сколько здесь объем. объем. Так, еще же ту, наверное, надо пробку-то открыть. Для того, чтобы создать, чтобы она вытекала, да? Ну давай, чтобы быстро не вытекало. Давай. Пошла. О, там медная шайба, слышишь, Саша? Угу. Вот медную шайбу поймай. Вот, смотри, видишь, вот она. Вижу. О, ничего себе. Очень опасно. О, вот это, сейчас. Смотрите. Так, шайба там, значит, которая Так. может выпустить. Мотор надо опустить. Не-не, Нет. вот так надо ее поставить. Вот смотри. И открыть сливную. И сливную пробку открывать. Давай. Давай. Он изначально подскакивал по направляющей по одной. Ну вот по одной направляющей и идет. Практически. Ну наклон идет на ту сторону. Все равно чуть-чуть. Вот так, да? Это, Саша, вот. Там такая же пробочка, вот она. Шестигранником. Давай там. Масло после обкатки темноватое. Болтик надо туда положить, чтобы не потерять. Смотри, какое масло. Запах. Трансмиссионки. Запах свободы. Запах трансмиссионки старый. Старый, да, такой. С раздатки ОЗовской такой, как правило, с мостов. Получается? Да. Там также шайба должна быть. Понял. Не потеряй. Так, а Лена, давайте покажем нашим. О, пошла мазута. О, что Уже вытащил, да? Это все равно тоже поставить. Не, ну понятно, поймать как бы можно. Смотри. Руслан,
Угу. Сними. Поймать можно струю, Угу. Спокойно. но как бы навредить окружающей среде минимизировать можно. Только вот насколько долго держать ее, вот это вот сливать, да? А ты А слив? пробку открутил, да? Да. А градус такой должен быть? Сливной? Да. Ну, Что, она уже заканчивается? Если поток пойдет, если не пойдет, значит все. держишь? Да, нет? Я не вижу там, Руслан. Ты посмотри, снизу пробка сливается, нет Да, масла. Пошло, вот сейчас только пошло. Сейчас только пошло. Я не вижу, куда. Да, правильно, правильно. Нормально, нормально. Вперед толкни. Чуть вперед. Подожди, подожди. Банку вперед. Вот так нормально. Нет, там ничего не сливает. А пробку закрыли, да? Нет, нет, открыто. Открытая пробка? Да, да. Верхняя. Все, это, поднимай. Значит, нету. Значит, в таком положении можно слить. Да. Почти все, да? О, блин. Чуть-чуть не пролили. Так. В итоге сколько миллилитров? Небольшой объем. Надо быть, салфетки. Давай про салфетки. Протрем. Смотрим объем. 300. 300. 0,3. Да. Да, 300. Вот это в канистру идет, да? Да, конечно. А вот это заливная. А это вкручивать надо, знаешь? Там резьба есть. А она по диаметру такая, нет? Это, Саша, дай, пожалуйста, этот. Переход какой-то. Диаметр не входит. Он достает. А, вот он. Переходник. Нет, а этот. Да, этот Ты сначала ее туда вкрути. А, не получится. не получится. Коннектор. Этот. О, вот так, да, получается? А, Так, ладно, но проблема, смотри. Получается, сейчас мы ее вкрутим, закачаем. А потом мы ее вытащим, она же все равно выливаться будет. да. А, ну там ее пробку. Ты закрываешь пробку и здесь минимизируешь отток. Ну, пошла. Зеленый. Так, это там Наготове быть. пробочку сразу, Саш, шестигранник. И этот, приготовься. Ты накрути даже, Саша. Ее. Только оставь на живую и все. До резинки до этого. Все. Наживил на 2 оборота. Смотрите, смотрите, смотрите. Идет, видишь, идет. Ты, Саш, протри эту плиту. А? Пластину эту протри. Видишь, вот. Вот. И потек будет сразу видно. Вот. Очень свежий потек. Так. идет. Не достает уже. Ну, судя О, по... пришла. Нашла, да? Ага. Нажимать, ты говоришь, видите, да? Нет, не видно. Вот. А, Ну, да, Все. Все, закрутим. Видно. Ну, а сколько услов ты можешь отконтролировать? 300 грамм за слой? Ну да, 300 грамм, 700. Вот смотрите. Вот ровно. Четко, да? Все. Ну, значит, в таком положении, значит, и заливается. Строго Так, вертикально. надо приготовиться и ловить. Все готово. Медное колечко. Так, ну что, пробку закрутили. Сейчас верхнюю заглушку. Ну, и получается на сезон, да, уже? Ну, если по верить рекомендации, то так. Давай сейчас проверим еще. Мне тоже вот это интересовало.
очень много грязи шло по реке. Вот этот момент для меня тоже интересен. А что, разбирать надо? А, фильтр здесь стоит, да? Да, тут стоит фильтр, который у нас охлаждает мотор. Вот этот момент А, на мотор. меня интересовал. О, Что там, мочь мало? есть, смотри. М. Работает, значит. Ну, там еще внутри. О. Не урони туда. Вытаскивай. Смотрите. Там вообще много. Очень много грязи. Да, это... Смотрите. Ой-ой-ой. Там... Ты сейчас запихаешь. Ватные палочки нужны. Нет, надо, наверное, какой-то отверткой даже ковырять. Потому что там... Смотри. Там капец. Ну, фильтр, значит, работает. Да. Собирает мусор. Но он собирает крупную фракцию, а мелкую, наверное, прогоняет все равно, да? Возьми. Попробуй-ка. Вода черная и грязная. Видите, сколько там идет травы. Это все. Ух ты. Ну, нормально, чисто. Все. Так. Вот так вот. Вот так. Прокладочка. Так, ну что, масло в редукторе было заменено при мотоке. Соответственно, все это было сделано в походных условиях. То есть, если вы, например, 10 часов делаете обкатку, то потом в гаражных условиях это сделать, конечно, гораздо проще. Но в целом мы справились. Вот. Самое главное, это нужно позаботиться о шприце для закачивания масла. Вы можете задать резонный вопрос, почему мы не сменили масло после обкатки еще дома, в уютном гараже? Виной всему долгая зима, а после долгой зимы приходит короткое лето, и 10 часов тратить на обкатку в пределах города – это практически невыполнимая задача. В общем и целом у нас фактически на это не было времени. Но, как видите, и в полевых условиях провести эту процедуру можно достаточно легко. Но не подумайте, что мы просто поставили прямоток и поехали. Перед этим все-таки были проведены тестовые заезды для оптимальной настройки водометной насадки. Давайте перенесемся на пару-тройку дней назад в город Якутск. Испытано на себе. Да. Лодка GT80, тоже новая. Какая она, что она, тоже пока еще непонятно. Больше на что похоже? Да я даже не знаю, на что она похожа. Пока еще не знаю. Тут видишь, у нее как интересно, да, вот смотри, баллоны. Раз баллон, два баллона. И вот это в середине еще один баллон. А в середине он как... Он идет как вот оттуда как и то. вот сюда вот. Ага. Во всю площадь. Начиная спереда и качая. И баллоны вот эти, видишь, они сейчас подсдуты, надо их качать. Создают туннель, да? Они. Нет. Тоннель на самой вот на средней. А, есть, да? Целью теста было подружить прямоток с лодкой, то есть выставить его правильно по высоте и посмотреть, как работает этот комплект. Также и вторая лодка проходила настройку перед выездом на горную реку. Корабль уже. 6 метров. Корабль. Это вторая лодка, которая поедет с нами. Тоже новая лодка. Ребята вот прикупили. Ну, как бы она не новая, она уже как бы есть, она давно уже в производстве. Ну, то есть ребята купили. Обкатывают сейчас. Мотор тоже новый, тоже обкатывают. Поэтому решили вот сегодня протестировать. Но самое главное вот эта штука. А вот она больше меня интересует. Как она едет, что она едет. Сколько? Ну, сам транец как бы я подготовил.
по высоте его выставил, видишь, подложил сюда. Вот, получается, если он висит на вот этом регулируемом трансе, и он, получается, то может ниже провалиться, ну, допустим, на тех же самых кочках, вот, ну, то есть на камнях. Поэтому я здесь решил вот так сделать, видишь, сыграть. И он, получается, упер сейчас. И этим самым я еще добавил, чтобы вот когда затягиваешь болты, без вот этого у нас не хватало даже длины болтов. А, да? Да. Потом, как бы мы протяжку сделали, но сам носик интейка, да, он в тоннель уперся и тоннель начал вот так выгибать. Соответственно, неправильно. Поэтому я подумал так, сделал сюда, подложил эту деревяшку. Ну, вырезали мы ее и сюда подложили, и мотор еще отодвинули. Но если этого будет мало, то в принципе мы можем открутить вот эту. Она недолго откручивается, там саморезов сколько у нас там, ну немного. Вот эту открутить, и он у нас тогда еще отодвинется, но вот на такое расстояние. Если этого будет мало. Ясно. А еще тут у нас проблема еще какая была. Вот этот регулируемый транец, у него, я там видео снимал, но потом я тебе эти видео покажу. Ну, здесь смотри, вот эта вот плита, у нее было, короче, снизу такие, получается, вот она еще вот так была. Вот так. Упиралась на это. Да, и она, получается, упиралась в баллоны. Вот в этот баллон упиралась. Соответственно, мы взяли лобзиком, обрезали их, ровно выровняли ее. Ну, как бы по высоте у нас сейчас она нормальная. Потому что я когда начально поставил, у меня вообще вот этот интейк был сверху тоннеля. Ну, прям сверху. Слишком высоко. Сейчас регулировка высоты мотора. Сейчас сяду. Сразу едет эта машина. Лодка. Так. Охлаждайка пошла. В процессе настройки мы слегка приподняли мотор с помощью рейки, тестировали загрузкой около 500 кг и в итоге с весом в 200 кг зафиксировали максимальную скорость в 48 км в час. 45, 46, 47, 40, 47, 8, 48. В чем же уникальность данного водомета прямоточного типа? Почему к нему у нас такое внимание? Ну, для начала вкратце расскажу про водометы в целом. Самый распространенный пример установки водометного двигателя – это гидроциклы, где через водозаборник по водоводу поток воды выходит под давлением нагнетаемым импеллером и придает движение гидроциклу. В случае с лодками туннельного типа для мелководья, в частности с ПВХ-лодками, мы привыкли к так называемой улитке. Принцип работы которой похож на предыдущий пример, с одной лишь разницей: импеллер, винт, расположен в нем вертикально, и водовод в ней сделан в виде улитки. По нему поток воды разгоняется и также выходит под давлением в горизонтальной плоскости. Так вот, конструкторы из Санкт-Петербурга реализовали первый в мире водомет прямоточного типа для подвесных моторов. В теории коэффициент полезного действия в таком водомете выше за счет того, что поток воды идет напрямую. Отсюда и название прямоток. Ну а сейчас давайте вернемся к нашему путешествию, где мы тестируем лодку и прямоток в реальных условиях. На горной реке во время похода было полноводно, течение было сильным, отсутствовали плесы, просто сильное течение сменялось очень сильным в местах порогов. Но тем не менее периодически велись замеры скорости, скорость отображена в верхней части часов.
Помимо большого уровня воды и быстрого течения, был еще один неприятный фактор в виде хвои, которую смыло с берегов. Ее очень интенсивно засасывало в охлаждающую систему, и нам очень часто приходилось чистить фильтр грубой очистки. Неожиданно, но тут пригодились ватные палочки. Ватные палочки можно брать, да? Пригодились. Ну, вот. Короче, охлаждение забивает очень капитально эти иголки. И там не только иголки, там и мусор, ветки. Ужас, ужас. Это мы уже какой третий раз, да, чистим? Третий, ну. Это было фильтр. Даже здесь еще иголочки остались. Сейчас мы- Ну, Ничего себе. У нас и очень частые остановки, потому что то интейк забивается палками, и плюс одновременно забивается охлаждающая система. Так, а мы, короче, уронили ключ на 19. А вода мутная. Хоть не глубоко, но... Опа! Надо было сразу камеру включить. да. Нашел.
Поехали. Ой, какая чистая вода там идет. Ее набрать надо. Здесь можно пить уже. Давай, теперь не хочет. Кто ты идешь, кто ты не идешь. Кто ты? Все, видишь, хозяин пошел, давай. Вперед. Вперед, вперед. Давай, давай. О, молодец. Молодец, молодец. Я думал, здесь будет попрохладнее. Вот сейчас будем разбирать лагерь. Ну, первым делом хотелось бы охладиться. Хорошо. Класс. Очень холодная вода. Чувствуется. Главное, чтобы не унесло. Здорово. Ноги не могу опустить. Короче, воздух ушел в ноги. Когда едешь на горную реку, самое последнее, о чем заботишься, это о запасе воды. Ведь в горных реках она кристально чистая, и в большинстве случаев ее можно пить без кипячения. Но в нашем случае вода на протяжении всего пути была мутная, и просто так ее не было возможности употребить. Поэтому первым делом мы направились к притоку напротив лагеря, чтобы набрать чистой горной воды. Ну что, мы сейчас перешли на другой берег. Здесь чистая вода, и мы наберем ее для лагеря. Ну и, конечно, попьем. О, отлично. Даже прольется, если ничего страшного. Че? Ты испытывал на себе? Нет? Конечно, испытываем. Приезжайте, люди в Якутию. Будете у нас питаться хорошей водой. Друзья, ну что, я выгляжу как настоящий пчеловод. Но это все потому, что наступил вечер. В целом мы поставили наш лагерь. Вот. Здесь у нас кухня. Здесь там, где мы будем ночевать. Ну и, соответственно, под вечер появились комары. В целом было очень жарко. Днем комфортно. Даже смог помыться, хотя вода очень холодная. Вот, но, тем не менее, шикарный вечер. Конечно, наличие комаров. Вот сейчас посмотрите на моей руке. Пока это снимаю. Вот они, вот они, вот они. Так, ну что, мы прошли сегодня около 90 километров.
Очень была грязная вода, очень часто останавливались. Расход у нас вышел, сейчас скажу, на эти 90 километров почти 70-75 литров. Ну, в общем, кто разбирается, может сказать, что это много. Но обратите внимание, вот течение реки, вот примерно всю дорогу вот нет никаких плесов, никаких таких заводей. Все время поток воды постоянный. Где-то еще сильнее, где-то чуть послабее. Вот в этом притоке мы набирали воду. Вода вкусная, чистая. После обычно как бы, ну, на реку, когда едешь, допустим, не берешь там, допустим, питьевую воду, да, то есть вода всегда есть. Но так уж получилось, что здесь у нас ситуация очень высокого уровня воды и очень мутной. Вода очень мутная, пить ее прямо вот так нельзя, нужно кипятить. Ну и, соответственно, когда идешь ходом, была небольшая проблема, там такое, нехватка воды была. Вода была в целом, мы ее взяли с собой, но не в таком количестве, как бы хотелось. Но вот этот приток нам подарил чистейшую ледниковую, я думаю, питьевую воду. Вот. Ну что, в планах сейчас у нас заряжаются все камеры, все гаджеты. Полетал немножко на квадрокоптере. Вокруг неимоверная красота. Вот с той стороны очень красивое озеро. В принципе, недалеко. Этот приток тоже очень красивый. Горы шикарные. Ну, завтра мы планируем в планах дойти до ледника. Я думаю, будет еще красивее. Вот прям в предвкушении поездки. Вот. На самом деле место очень такое дикое. Собака наша, самая опытная, это Буран. Один раз прямо дала такую жару нам. Он очень сильно залаял, вот как раз в том лесочке. Вот. Видимо, кого-то прогнал от лагеря. Да, Буран? Че, попил воды? Как тебе поездка? Устал, да? Нет? Утро следующего дня началось с кулинарии. Эдуард Егорович взял с собой в поездку афганский казан. Принцип его работы схож с советскими скороварками. Думаю, у каждого из вас на кухне была или есть такая кастрюля. В условиях высокогорья Афганистана температура кипения воды гораздо ниже, что не позволяет правильно сварить блюдо. Поэтому этот чугунный казан дополнен специальной крышкой с клапанами, что позволяет варить еду при более высокой температуре. Так, ну что, блюдо готово. Сейчас будем его открывать. А что может случиться? Почему на улице вынесли? Меня жена сначала панически боялась. Мы приготовили мясо с картошкой, и это было действительно вкусно. Еще одним плюсом данного казана является то, что в закрытом положении он абсолютно герметичен, и приготовленное блюдо можно спокойно транспортировать, не беспокоясь, что оно прольется. О, красота. Бомба. Бомба. Испытано на себе. Друзья, ну что, сейчас у нас очередной день. Сегодня у нас план такой: выйти на наледь. Поедем мы на одной лодке, 4 человека, 3 собаки. И будем пытаться найти зверя. В общем, посмотрим. Ну и, конечно, сегодня погода отличная. Также жарко, но еще есть такой немного освежающий ветер. Но на наледи мы планируем пробыть до позднего вечера. Соответственно, там будет достаточно холодно. Поэтому каждый взял еще по 2 комплекту теплой одежды. Так, грушей. Подработай грушей. Плотная? Угу. Все, давай. Чуть-чуть газку дай. О, да.
чуть-чуть больше. Он хочет завестись? Светило солнце, был достаточно жаркий день, и как-то не верилось, что буквально через пару часов мы будем находиться в ледяном царстве. В следующем выпуске передачи «Испытано на себе» вы узнаете о наших приключениях в этот день. Будет очень интересно.